Всем привет! Вы на канале Пицца Шоу, и сегодня мы вам покажем, как мы гуляем с котеечкой. Так, вот наш сам котеночек. Он скакать, наверное, хочет. Иди сюда. Наверное. Голова мурлыкает. Надеюсь, вам слышно, как он мурлыкает. Ему там... он вылез с поводка. Пускай гуляет. Пускай гуляет, да. На, Далеко не убежит. Пусть побегает. Это его любимое место, он там любит. Не, его туда нельзя. Так можно. Вон там коготочки точит, и он там ходит по таким вот закоулочкам. Вон как сейчас. Ой, ты куда там прыгнул? Я прыгну. Похоже, он выбраться из домика как-то хочет. Иди сюда. Хороший котейка. Сейчас я вам его покажу. Это твой или... Там мой. Куда ты? Вон он. Мой, Соня, отстань. Девочка все время мешает, которое видео на ней. Сюда. Давай. На руку. Сюда. Боже. Сейчас мы пойдем. Каролин! Иди посмотри за ним. Боже, котечка. Такой миленький. Кто хочет этого котенка, мы его отдадим. Пишите в комментариях. Он умненький. Эти боже. Чисто. Вот ты боже. Тихо. Пускай он погуляет на улице. Мы прыгаем в луже сегодня. Поймал друг. Все равно. Вот ты боже. Вот, одна принцесса и девочка. Надеюсь, вам видно, он лег на меня. Тихо.